по целине иду. Уже можно ездить, уже не страшно. Итак, всем привет. Сейчас 9:30. Просверлили 2 лунки здесь под палатку. Остальные буду пробовать ходить потом. Сейчас кидаю палатку, растягиваем ее и приступаем к рыбалке. Сейчас ветер будет, надо будет поставить на винты обязательно. Говорят, что, мол, винты руками без проблем можно запихать. Ребята, не страдайте ерундой. Ветер у нас оттуда, значит... Вот эта приспособа очень хорошо помогает закручивать винты. Как бы ни говорили, что они классные, суперские, что острые, они просто обыкновенные китайские винты, которые не так-то просто закрутить. С этой штукой я это делаю очень быстро, ну вы сами видели. Вот я зацепил крючком за кромку льда до верха. Вот так. 40, примерно 2 сантиметра. Это середина озера. Хотя в прошлом году кто-то трачком улетел. Тут дачи, там в конце есть озеро. И они везли доски, материал, чтобы строить себе, ну, какие-то сарай там или что. И зимой завозят материал, потому что летом дороги туда просто нету.
И где-то попал в полынью или тонкий лед и ушел, короче, под воду. Если вы обратили внимание, когда я бурил эти лунки, то я не выгонял резко подъемом наверх воду, потому что мне тогда по территории вот эта вся была залитая, мне она не нужна. Вот это находится, вот я сейчас подергаю, вот, это находится моя насадка. Находится она на высоте где-то сантиметров 71. Все, ожидаем рыбу. Вареный шримп. Опускаем на глубину и поднимаем на полметра наверх, выше. И все. Можно в руках подержать, можно сразу клюнуть. Вот. Вот и поклевочка сразу. Можно вытаскивать удочкой, можно вытаскивать и этим. Рыба большая, то придется вытаскивать удочкой. Ну, короче, не то, что большая, но, по крайней мере, не сильно маленькая. А это мне будет гасить колебания. Ну, вот такой экземпляр. Это съедобный размер, но это не является большим, если побольше трофеи хорошие. Ну, это как бы... Хо-хо. Эй, алло, ты чё туда? Давай, давай домой. Она. Прямо с лунки. Давай. О, пошла. Вот так. Естественно, что тут поправлять уже нема шо. Ну, можно, в принципе. Ради эксперимента. Потому что вы сами видите, рыбы тут достаточно. Это просто удовольствие, которое ты получаешь от этой рыбалки. Так, зафиксируем. Хопа. Ну, в этот раз что-то посильнее. Это хороший экземпляр. Но уйдет, не уйдет. Вот такой. Это... Вот. Сильная рыба. Вот такая красавчика кусок. Давай его. Побитая уже. О, рано. Кто-то ее отбил. Вон видно рана. Да, вот такая рыбка. Течет с нее. Палатка, отличное дело. На улице ветруган, а здесь тепло, уютно. И то я поставил не на максимальное, на среднее.
И хватает. На улице где-то 12 мороза, а внутри у нас тут супер все. Вот такие шримпы. Естественно, что чем мельче ставишь, чем больше проблем с этими маленькими. Вот. А если крупный поставить, можно хороший хапнуть. Хоть этот шримп я немножко переварил. Поставил. Так. О, не успел опустить, и уже что-то у нас тут есть. Вот такой экземпляр. Маленький. Стоять, стоять, стоять. Вот такая вот. Имеет 12 инчей длины, то есть 30 сантиметров. Я его выпускаю. Как он поймался. Главное, что интересно. Вот он. Крючок сбоку. А он зацепился петлей за нижнюю часть. Вот. Просто петля. Ну и давай. Пошел. Так, а сейчас я имею... Все, надо перевязывать снасть. Ну, что сделаешь? Хочу поставить вот такой. На него кусочек шримпа или поиграть. Будет клевать или нет. Так. Оно, я знаю, что клюет. Без мяса, без ничего. Просто на джиг. О, пожалуйста. Не успел. И сразу же взял его. И хороший. О, хорош какой. Хорошенький какой. О, вот это уже хорошая рыба. О, это... Сейчас я его отцеплю. Сильная рыба, очень сильная. О, это уже хорош. Красавчик. Еще. Еще разок попробуем. Скользко. О, сразу же поклевка. Вот есть. Тоже хороший. Сейчас, вот ты сейчас мне все закидаешь. О. Опа. Вот. Берет. Какая-то маленькая, видать. Ну, сейчас посмотрим. Во. Давай. Молотит, а? Давай, выходи. Стоять. О.
Этот уже имеет 45 сантиметров по длине. О, какой красивый. Ветер дует с той стороны. Я поставил спринтер, перегородил, и у меня уже не так колбасит в палатку. Так, что? Кстати, эту удочку я купил самую первую, и она $5 стоила вместе с катушкой. И вот уже у меня она сколько лет? Вон он подходит. Сидит. Сошла. Так. Я не фанат отпускания рыбы, типа сохранения там что-то. Она, во-первых, травмирована, я понимаю, что возможно не вся выживает, которые отпускают. Вот, ну просто есть определенные понятия. Поймал рыбы сколько надо, остальное ловишь свое удовольствие, отпускаешь. И в основном хочется поймать крупную. Если уже наловил так приблизительно там, ну вот у меня лимит есть 10 штук. И вот я, допустим, штук 6 ловлю, а дальше отпускаю рыбу. Пока не попадется хороший трофей. Но если не попадется, ну так не попадется, ничего страшного. Это ж еды мне хватает. То есть рыбки я поймал, мне достаточно. А сейчас просто в свое удовольствие уже надо порыбачить. Просто может какая-то другая рыба попадется. Я уже показывал. Вот он. От него практически угореть невозможно. Вот у меня лючки открытые. Запустил его, он дожигает все хорошо. Очень экономичный, работает супер. Для моих нужд то, что надо. Стоит он $75, когда я покупал. Сейчас может быть $80 стоит. А эта пластина нагревается и дожигает весь газ. И практически в
палатке нету этого газа такого неприятного, кислого. То есть угореть практически невозможно. Это надо, конечно, если закупоришься, то в любом случае угоришь. Вот у меня он всегда открытый. Этот момент я закрыл, потому что ветер дует, и оно все равно где-то что-то выдувает. Ловилось хорошо, один за одним. Сейчас немножко передышка какая-то. Может быть, с этого участка выловил всю рыбу или перепугал ее. Подходит рыба понемножку, поклевывает. Ну все, на сегодня я отловился. Наш улов. Вот 2, 4, 6, 7. Ну еще, может быть, пару штучек поймаю. Посижу еще минут 30. Вот такое замечательное место. Вот и напоследок